Друзья, с вами Андрей Икзи, всем привет! И сегодня я буду делать ремонт в своей квартире. Так, как вы помните, кто смотрел мои видео, в самом первом видео я переехал в этот город, в этот дом, в эту квартиру, потом пошел в город призрак. Но о городе призраки я говорить не буду. Но сейчас у нас про ремонт только. Итак, ну вот, на все показал вам. Да-да-да. И потом за кадром, без записи, я тут у себя тут поставил на наковальне, и в принципе все. И приготовился к ремонту тут. Сломал пол немного. Так, все ресурсы лежат вот в этом вот сундуке. Сейчас я его открою. И вот тут лежат, и еду возьму. Итак, первое, то, что я буду заменять, это окно. Так, я потише сделаю сейчас. Так. Опа. Дальше. Кровать слишком далеко. Так, дальше мы заменяем это вот. Дальше это вот. Я к вам вернусь, когда уже сделаю все окна. Фух, друзья, наконец-то я закончил со стеклами. Вот здесь вот я стекла не сделал, потому что тут уже начинается лестничная клетка, а лестничную клетку может переделывать только на республика всего города. Так, ладно, с этим мы разобрались. Дальше. Я думаю, тут нам надо заняться полом, да. Так вот. Ломаем. Ух, скоро доломаем. Итак, друзья, вот я уже тут сделал пол. Тут я не сделал пол. Потому что здесь уже лестничная клетка, а также лестничной клеткой может заниматься только республика города. Да. Теперь займемся декорациями. Я думаю, я тут сделаю вот типа так. Вот, шикарно. И цепки повесь. И цепи повешу. Вот, идеальный дом. Итак, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, но если вам понравилось это видео, и напишите мне в комментариях, понравился, но вам моя новая обстановка в квартире или нет. Но, кстати, я тут наковальню убрал. Итак, друзья, с вами был Андрей Икзи. Всем пока-пока. Кстати, если тебе понравилось на видео, но хочешь прикинь на его самого друга. Я думаю, что ему тоже понравится квартира. А теперь точно пока.